Ай, блядь, заебался я. В общем, пацаны, такая проблема. У меня наебнулась коробка. Наебнулась вторая передача, третья передача. Ну и первая потихоньку тоже начинает наебываться. В общем, передача вторая и третья нихуя не работают. В общем, я втыкаю, блядь. Она вообще пиздец тяжело втыкается. Не как первая, вот третью включил, да? Нихуя, никакого эффекта. Вторую, например, включаю, сука. Вот включил вторую, тоже нихуя никакого эффекта. Так, задняя, первая, четвертая, пятая работают. В общем, и еще что, прикол. Гремит коробка. Пиздец, как гремит коробка. Невозможно сидеть даже в салоне, невозможно слушать. Просто хочется выйти из машины, блядь, и нахуй ее сдать в металлолом, блядь. Обоссать ее нахуй и все. Но этого делать мы не будем. Мы не долбоебы. Вот я завел двигатель. Ну, ёб твою мать, еще кое-как заводится, сука. Вот, смотри. Нейтральная, да? Отпускаю сцепление. Появляется жуткий Ой, блядь, сука, самому страшно. Грохот появляется, ужасный просто. Вот, смотрим. Нейтральная, нихуя себе, да? Вот отпускаю. Появляется